Лед тронулся, и что же будет дальше? Давай посмотрим вместе. А ты пока подпишись и поделись этим видео. Не забывай ставить лайк. С вами, как всегда, Вика и новый расклад Таро для мужчин. Давайте-ка посмотрим, какая у нас сигнификация сегодня. Посмотрим, в каких вы энергиях будете. И для записи на личный расклад, и для диагностики негатива телефон под видео. Вы человек, который вынужденно стал, наверное, закаленней, да, вот закаленней в боях, хочется сказать. Как-то это может проявляться, стали более жестким, более хладнокровным. Те вещи, которые раньше, может быть, вас трогали, вот сейчас как-то вы можете даже равнодушно относиться, да, потому что, ну, сердечко уже так подостыло, да. Люди могут замечать это ваше состояние и то, что вы все больше как-то отдаляетесь. Если раньше вы могли быть таким более коммуникабельным, то сейчас вам все больше хочется замыкаться, вам все больше хочется оставаться наедине, поменьше общаться, да, ну так, на уровне дом-работа, и иногда, может быть, там очень редко где-то с родственниками, либо же с друзьями пообщаться. Вы человек, который, ну опять же, судя по тому, что вы переживали в жизни, вот как-то в этом плане тоже вас подкосило, и вы начали более таким быть сомневающимся, что ли, да, вот стали сомневаться, причем даже кто-то стал сомневаться сам в себе, в своих силах, да. Это могут быть ситуации, когда вы думаете, что сколько можно, я больше не потяну, столько забот, сколько проблем, как я устал. Есть у кого-то из вас дикая усталость, причем это усталость от работы, у кого-то усталость от жизни, может быть. И, в общем-то, у вас, опять-таки, показывает, у многих есть очень классная интуиция, но вы почему-то ее не слушаете. Я вам скажу, ребята, что ваша интуиция очень часто вам помогает. Она очень часто вас направляет в разные нужные места, туда, куда нужно, к нужным людям, но вы далеко не всегда слушаете, а потом думаете, почему я не слушал свою интуицию. Напишите, у кого это проигрывается, напишите, пожалуйста, у кого это резонирует. Вы человек, который, опять же, владеете тайными знаниями. У кого-то это целительство, у кого-то это способности к магии, у кого-то это, ну, просто банальная интуиция. Опять же, у всех будет по-разному, поскольку это общий расклад. Вы человек, который хочет уже, знаете, даже, я не скажу, что вы стремитесь в семью, я не скажу, что вы стремитесь там, тем более, жениться. И здесь получается такая дилемма. С одной стороны, вам и одному плохо, а с другой стороны, вот вы как-то наелись вот этого простите, в прежней своей вот прошлой жизни, когда вы были еще там женаты, возможно, да, вот когда вроде бы были какие-то ваши истории. Поэтому вы этого всего наелись, и вам уже не хочется опять же на те же грабли. Поэтому такая дилемма: и одному плохо, и не хочу опять обжечься. Вы человек, который терпеть не может женщин хладнокровных, женщин жестких, холодных, таких расчетливых, скандальных. Вы никогда не свяжетесь свою судьбу с женщиной, которая будет к вам холодно, ну так эмоционально холодно относиться. Хотя у кого-то из вас 100% были женщины, которые вот действительно, вот я их называю снежные королевы. Это женщины, с которыми тяжело. Это женщины, с которыми не просто общаться, но в которых порой вы так влюблялись, вы так по уши влюблялись и пребывали в розовых очках, а потом разочаровывались. Возможно, даже после этого, да, вот после того, как вы уже прошли какой-то путь со снежной королевой, вы теперь очень с опаской относитесь к таким женщинам.
Вы человек, который любит все взвешивать, а вы человек, который любит рассуждать. Вы вообще любите себя накручивать. И иногда это бывает по поводу и без повода, но просто вы так перестраховываетесь. И в силу того, что вы пережили много разных проблем, неприятностей, да, только не пишите мне, что проблемы есть у всех, как кто-то мне написал когда-то. Да, проблемы есть у всех, но проблема проблеме рознь, согласитесь. Бывают мелкие, крупные, и у кого-то они чаще, у кого-то реже. Но у вас, у многих проиграется, что проблем было, ну, хоть завались, да, как когда-то говорил кот Матроскин. И, в общем-то, знаете, я даже не удивляюсь, почему, вот судя по тому, что я вижу по картам, почему вы, многие, могли стать более жестким. Да потому что жизнь вас такими сделала. И вы это прекрасно понимаете, и даже некоторые окружающие понимают. Потому вы порой хотите абстрагироваться, хотите, чтобы от вас все отстали. Может быть, даже вы говорите: оставьте меня в покое, я хочу побыть один, да? Дайте мне покой, я ничего не хочу. Напишите, у кого это проигрывается. Давайте сделаем опять-таки опрос. Напишите, есть у вас такое состояние, что хочется, чтобы все вас оставили. Вот хочется покоя, банального покоя. Вы с головой как-то вот ушли в работу. Многие из вас, когда вам плохо, вы закрываетесь, может быть, от внешнего мира, да, не так коммуницируете с друзьями, с родственниками, там, со знакомыми. И с головой как-то вот уходите в работу. Работа — это такая ваша отдушина, тем более, что, в общем-то, вам нравится видеть результат своей работы, и это все-таки немножко отвлечение от всех разных негативных таких мыслей. Давайте-ка посмотрим, мои хорошие, что же будет дальше, да, лед тронулся. Какие же события начнут происходить в вашей жизни? Ну, во-первых, у вас идет улучшение вашей личной жизни. Даже те, которые вот закрыли свое сердце на 10 замков, даже если вы там, я не знаю, забетонировались за 10 дверьми, там за 7 печатями, в любом случае, вот как-то вы, знаете, вот когда вы увидите женщину, которая появится в вашей жизни, вот ваше сердечко начнет потихонечку трепетать. Вы сами обалдеете от того состояния, вот неожиданно это все произойдет. Женщина огненная, может быть, даже такой у нее рыжеватый цвет волос, может быть такой, знаете. Только не пишите, что я таких не люблю. Нет, ребят, цвет волос на самом деле это такая мелочь, правда? Когда человек хороший, ну, цвет волос это такая чепуха. Я вот честно скажу, вот отступлю на минутку от расклада. Меня всегда удивляли мужчины, которые выбирают женщин по цвету волос. У меня даже есть одна знакомая, которая, вот она повстречала своего нынешнего мужа блондинкой, а потом спустя какое-то время она перекрасилась в брюнетку. Причем от природы она брюнетка, и классно, и красиво, и все. Муж, как увидел, начал там чуть ли не истерики закидывать. Вот я с тобой познакомился с блондинкой, давай назад перекрашивайся. Ну, мой шок в шоке. Я в шоке по колено. Ну как это? Да, вот она говорит: мне классно, мне захотелось, мне комфортно. Муж, хочу блондинку. Ну вот как? Напишите, что вы думаете по этому поводу. Ребят, вот пишите все. Мне очень интересно всегда знать ваше мнение. И вообще, вот когда я прошу вас писать, помимо того, что это продвижение канала, да, вот я как бы собираю вот ваши мужские мнения, да, я пытаюсь разобраться даже еще больше в вашей мужской логике, в мужской психологии. Поэтому помогайте, ребят, пишите, что вы думаете о таких мужчинах, которые не воспринимают женщину, если она перекрасилась в другой цвет волос. Ну, простите, но я считаю, это дебилизм. Нравится это кому-то или нет. Далее, кто-то из вас как бы разоблачит, может быть, человека, который есть в вашем окружении, но разоблачит такого лицемера, обманщика какого-то. Да, будет неожиданно. Да, можете разочароваться, погрустить, потасковать какой-то период, потому что вы, ну, действительно, вы доверяли этому человеку. Это могут быть и близкий друг, это могут быть родственники. Ну, то есть такого вот лицемерия, какой-то подставы вы точно не ожидали.
Кто-то из вас захочет развивать усердно свои магические способности. Причем вот кто меня смотрит регулярно, я думаю, вы заметили, да, что вы многие имеете магические способности, и даже в сигнификации я уже много раз об этом вам говорила. Поэтому вот кто-то из вас захочет очень плотно все-таки заняться этим развитием, найти время, потому что многие из вас все откладывают и откладывают. Это будет очень классное подспорье, тем более вы чувствуете в себе эту силу, вы начнете очень активно, успешно и здорово это все изучать. У вас все будет получаться, и даже, ну, не думайте, что это будет так в один день, в одно мгновение. Но вы будете настроены очень и очень так целеустремленно, и у вас все получится. Далее, у кого-то из вас появится какое-то новое хобби. Это хобби будет, может быть, для вас на сегодняшний день странным, да, но вот что-то вы такое начнете делать, я не берусь даже вот примеры приводить, да, может быть, кто-то марки захочет собирать, знаете, как раньше было это, но это я шучу, конечно. Ну, то есть вы бы никогда не подумали, что вы будете увлекаться вот таким занятием. Кто-то, может быть, никогда не ходил на рыбалку, вы будете рыбачить, причем с таким удовольствием, что это просто кайф, кайфовый. Кто-то, может быть, я не знаю, ну, на охоту там куда угодно выходить, может быть, никогда даже не думали, какая охота, боже упаси. А здесь вот, возможно, друзья вас к этому подтолкнут, и вы будете очень классным охотником, вы будете кайфовать, этот адреналин будет вас переполнять. Кто-то из вас примет очень важное решение в своей жизни. У каждого это будет свое решение, своя ситуация, но это решение будет окончательное и бесповоротное. Это может быть связано и как с обманом, и окончательное решение связано с женщиной, да, кто-то захочет жениться, кто-то разводиться, то есть это будет такое очень осознанное принятие решения. Это не в спехе будет принято это решение, потому что это для вас, оно будет очень важное. Еще раз повторюсь, у каждого оно свое и своя ситуация. Далее. Ну, опять-таки нам выпадает, что в вашу жизнь придет любовь, причем новая любовь, и вы будете, ну, так преклоняться перед этой женщиной, ну, так вы будете переполняться чувствами, эмоциями, настолько вы будете кайфовать, настолько вам будет комфортно, и, в общем-то, другие женщины для вас уже не будут просто существовать. Все больше, вот несмотря на то, что, да, вот как я сказала в начале расклада, возможно, жизнь вас закалила, стали более жестким, но с появлением новой женщины, новой любви, вот как-то вы будете таять. Вот вы будете таять, вот ваша новая любовь, это то, что заставляет снеговика таять. Я думаю, я понятно сказала. Это такое состояние, когда уже не до жесткости. Это увидят и окружающие, будут говорить, что такое, что с тобой, да ты весь сияешь, весь светишься, что произошло. Ты уже не такой злюка, ты уже не такой жесткий, ты уже не такой хладнокровный и так далее. А виной всему любовь. Кто-то из вас захочет приобрести новое какое-то, может быть, движимое, либо недвижимое имущество. Это будет ваша давняя мечта, на которую вы, может быть, даже долгое время собирали денежку, но все-таки вы шли к своей мечте, и это очень классно, очень здорово. Кто-то из вас заключит важный для вас договор, ну, скорее, это по работе, конечно, будет, да, такой тандем, возможно, это личное дело, договор с человеком, который вам близк и по духу, и вообще как-то вам с ним будет очень комфортно. Это не будет какого-то кидалова, нет. Это будет именно такой тандем, классные, очень теплые отношения, хоть и такие дружеско-рабочие, я бы их назвала. Могут быть какие-то вот нападки, да, ну, у кого-то это на работе проиграется, у кого-то, может быть, среди там других близких людей. Будет человек, который будет обвинять вас безосновательно. Будут какие-то обвинения в ваш адрес, которые, в общем-то, знаете, которые вы будете всячески опровергать.
у кого это резонирует, напишите, как вы думаете, с чем это может быть связано. Это может быть конфликт, это может быть, ну, такая непростая битва, это может быть еще, ну, как бы военное действие, да, то есть когда будет жарко, горячо, когда будет очень и очень непросто, но все постепенно урегулируется. Вы такой человек, который вообще бесстрашный по жизни. И вас, наверное, чем-то удивить уже и надломить, сломить вас уже, наверное, нереально. Много чего видели, много чего повидали. И даже, вот я вам скажу, когда будет какая-то моська тявкать на слона, ну это я так утрирую, да, когда кто-то будет пытаться зубки свои показывать вам, вы очень быстро осадите этого человечка. Далее, что еще у вас произойдет? В вашей жизни появится женщина, которая сможет вам помогать вот как-то то ли с работой. Это касается даже тех, кто, может быть, хочет поменять работу. Это может быть новая работодательница ваша, причем в которую вы можете влюбиться. Это женщина средних лет будет, да, допустим, она вот будет брать вас на работу, либо каким-то образом она может с вами, ну, то ли сотрудничать вот в таком плане. Но здесь может завязаться такой служебный роман, который перейдет все-таки в настоящее серьезные чувства. Это не просто какая-то там вечерочком на всю ночку, да, история, а все-таки любовь. Хотя многие говорят, что я где живу и где работаю, я там не шалю, да. Но тем не менее может у кого-то проиграться и такая ситуация. Будет решено какое-то важное для вас дело. Это может быть юридическое дело, да, кто, допустим, судится, вы выигрываете суд, либо же это будет, ну, как-то вот на ваших условиях, да, ну, то есть вы будете в плюсах по-любому. Может быть, даже не совсем на 100% то, что вы хотели, да, выиграть, допустим, в этом деле, но будет все на вашей стороне. Кто-то из вас приобретет нового классного друга, приятеля, да, ну, то есть это будет такой тандем, вы будете как братья себя чувствовать. Вот это может быть даже ситуация, которая вас очень удивит, потому что вы, кто-то из вас точно перестали верить в настоящую дружбу. Были у вас такие моменты предательств и среди друзей, да, среди близких людей, поэтому вы не очень-то доверяете, ну, таким вот дружбанам, да. А здесь вот как-то жизнь вам подбросит человечка, с которым вы, ну, начнете, возможно, это по работе будет пересечение, вы как-то все больше начнете сотрудничать, разговаривать, потом где-то, может быть, пересечетесь, да, там где-то посидите, поболтаете, и так оно все раскрутится. Кто-то из вас захочет очень так сильно поменять то ли свою внешность, то ли свой гардероб. Захотите вообще круто, вот стиль может быть поменять. Это может касаться даже ремонта в доме. Может быть, захотите кардинальный такой, ну, я не знаю, евроремонт, может быть, сделать, либо еще какие-то штуки там, да. Может быть, кто-то дачу захочет достроить, переобустроить и так далее. Есть такая задумка у вас, напишите, у кого она действительно есть. И вы будете ее воплощать, а потом будете, когда это все закончится, когда вы все облагородите, допустим, там свою фазенду, да, потом у вас будет такой кайф. Ну, это будет подобно, как лежишь в гамаке, да, попиваешь там какой-то напиточек и просто кайфуешь и смотришь, неужели это я все сделал. Возможно, даже кто-то из вас своими руками будет обустраивать, либо достраивать. Если вы захотите, допустим, поменять внешность, ну, не то чтобы внешность менять, да, к пластическому хирургу вы точно не пойдете. Но кому-то из вас захочется, возможно, хоть и первый раз в жизни посетить то ли косметолога. Захотите как-то очень плотно собой заняться, то ли вы на диету сядете, как-то худеть начнете. Может быть, даже как раз женщина станет таким вашим маленьким, но большим стимулом. Поэтому, ребятушки, вот такой был сегодня расклад. Кому понравился, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями и всем пока!